Такие блокпосты, как наш, очень важны в зоне АТО, потому что через эти посты могут перевозить контрабанду, могут нелегально переезжать оружие по всей зоне АТО. И чтобы избежать всего этого, всяких этих конфузов, мы здесь и стоим, соответственно, работаем. Принял плюс. Резервная группа. Готовность номер один. Бывает ситуация, когда приходится их задерживать, передавать сотрудникам полиции или фискальной службы. Ходимо в патруль, у нас є свій сектор, ми його патрулюємо, слідкуємо за станом зеніток, за, за станом техніки взагалі. Захищаємо країну. Зенітна установка у нас рогатка, вона старенька, але ми її любимо. Ми... її... Ее... ежедневно, считай, мажем, ухаживаем за ней, потому что, ну, сами понимаете, оружие, оно должно быть всегда смазано и готово в любой момент отразить удар. Ты должен не только командовать, следить за службой на а также изучать личные качества каждого военнослужащего, который тебе подчиняется и каждый день спрашивать, хотя бы как минимум спросить, как у него дела, как дома дела, как семья, как жена, как родители. Мы непосредственно отвечаем за поддержку связи с пунктами, с объектами, чтобы вовремя докладывать выше, что, какая у нас обстановка. Как командиру нужно предусмотреть все, да. Те же чтобы позиции были нормальные, ну, наладить жизнедеятельность подразделения на данном посту. Это все аспекты. И боевая служба, тот же столовая, та же баня, ну и все моменты. Пацаны любят борщ. Плов готовлю очень часто, тоже ребятам нравится. Люблю готовить, получается. Дома девушка не так готовит, как я. Служу в полиции. В полиции пока не началась реформа. Вот. так как там было достаточно много сокращений, поэтому был сокращен. Дальше приборил службу. Не я понял, что быть офицером это перспективно. Армия научила многим вещам, даже ценить дружбу людей. Единственное самое тяжелое, это вот за то, что ты скучаешь за родными, за своими близкими, и что они там переживают. На самом-то деле, они, наверное, больше переживают, нежели чем мы. Просто чувствуем, что еще один день, скажем так, прожит не зря. Чувствую, что я еще могу послужить Родине. За вот мои три года службы в армии, люди стали более уважать. Поначалу скептически относились, где-то с критикой. Сейчас люди поняли, что мы желаем своей стране только добра и, и хотим, чтобы в ней был мир.